Всем доброго времени суток, меня зовут Сергей, это Ямайкин блог и рубрика «Печаль галантовода». Галантовод в данном случае я, а вот это вот моя печаль, Галант ЯА в кузове универсал, и вот он недавно начал издавать вот такие вот звуки. Вот такие вот неприятные звуки. Скрипеть он так начал буквально пару дней назад. До этого скрипел, но тихо. Скрип доносится с правой стороны спереди, как я определил, как мне показалось. И вероятнее всего это кривой рычаг, а вернее всего это его сайлент-блок, который был уже заподозрен в разрыве. К слову, рычаг оригинальный, прошел вот здесь вот напишу сколько, 1000 километров. Ну, я думаю, что это рычаг, но это не точно. Оставайтесь на моем канале. Всем удачи, всем пока.